Мы в прямом эфире. Решил показать вам шторм. И если сейчас опять ветер, как у нас ветер свистит, он так в зависимости от направления. Вот. Народ, ну здесь холодновато. Я думал, это телефон вырывает из такой ветер. Бушует. Вон барашки какие. К берегу не бьет, потому что не сюда как-то под косым углом. Но все равно вон барашки. Пароходы не ходят. Господи помилуй. Холодновато. Хочу дождаться, когда ветер свистит. Он заканчиваю трансляцию, потому что от ветра и холода уже